Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Огромное вам спасибо, моя благодарность за вчерашние отклики на мой вчерашний отзыв, когда мы листали с вами раскрасочку про динозавров. Очень много комментариев, очень много добрых слов. Оказывается, многим она понравилась. И сегодня хотелось бы полистать, как я и обещала, вторую раскраску из этой серии, та, которая у меня есть. Это дикие животные. Посмотрите, пожалуйста, да? Раскрасочка на первый взгляд, мне кажется, немножечко потолще, но по количеству иллюстраций она точно такая же, просто бумага у нее поплотнее, чем в первой раскраске. Обложечка вот такая тоже красивая. Здесь представлены варианты того, какие есть еще раскраски в серии. Это, я так понимаю, вот здесь написано «Умка». Это, наверное, типография или фирма, которая выпускает эту раскраску. Так что давайте листать. Вот все, что здесь расположен текст, это мы зачитывали с вами во вчерашнем ролике. Посмотрите, пожалуйста, отзывы. Я, кстати, сегодня пользуюсь на своем новом штативе вот таким вот пультиком. Смотрите, как удобно. Мне даже не надо тянуться к телефону, чтобы отключить, выключить, включить видео, сделать паузу. Это классно. Так что давайте усовершенствовать с вами наши съемки. Я надеюсь, что вам будет нравиться все больше и больше. Подписчиков прибавляется, и мне это очень приятно. Просмотры растут. Я очень надеюсь, что мы с вами будем дружить и дальше. Ну что, начнем листать нашу раскрасочку. Она опять очень яркая и красивая. Я, конечно, уже с нетерпением жду, когда я начну. Начну, наверное, с динозавриков, но листаем с вами сегодня раскраску «Дикие животные». Обложка плотная, в отличие от... и матовая. Вчера была глянцевая и тоненькая, сегодня матовая. Посмотрите, какая прелесть. Уже с первого листа можно написать, чья это раскрасочка, кто ее раскрашивает. Но и все равно это нужно раскрашивать. Здесь 7 цветов. Написано «Впиши свое имя». Да? Имя владельца раскраски. Имя того, кто увлекается. Так, ну что, смотрите, 7 цветов, зеленый фон, все опять очень удобно. Не нужно тратить кучу фломастеров и маркеров на заливку фона. Здесь вот такой милый котик. Здесь раскрашивать не очень много, но кто будет покупать детям такие раскраски, это прекрасно. Правда, здесь вот 3 коричневых. Если розовые, там красные можно подобрать, то где взять 3 коричневых, это прямо проблематично. Но я думаю, что можно заменять цвета. Это не критично, это же детские раскраски. Проявляйте свое творчество. Я, конечно, понимаю, что 3 коричневых в одном наборе, если у кого немного фломастеров и маркеров, найти сложно. Так, ну вот тут вот уже что-то менее понятное. Я так понимаю, эта раскрасочка попроще, чем была первая. Ну, не знаю, я не листала. Буду вместе с вами, рассматриваю первый раз. Бумага шершавенькая, очень хорошо подойдет для маркеров. Односторонняя, опять же, да, то есть все будет пропитываться на другую сторону, ничего страшного. Нам это не помешает творчество свое проявлять. На этой иллюстрации 6 цветов, вот глазки уже сразу рисуют. Кто это? Не знаю. Даже не... Вроде, если, судя по глазкам, может быть, это какие-то то ли уточки, то ли, не знаю, даже крокодильчики. В общем, раскрасим, увидим. Мне уже даже самой интересно. Но вот так вот, на первый взгляд, сразу не то, чтобы очевидно. Следующее. Ну, тут вот бельчонок, что ли. Хотя какой-то ананас. Может быть, это кто-то другой. В общем, пишите свои предположения в комментариях. Мне прям даже будет интересно почитать. Наше третье изображение вот такое. То ли кто-то по деревьям кто лазит, как этих мишек маленьких называют, по деревьям лазит. Ананасик-то я вот вижу. А вот что за зверюшка, понятно не сразу. Ответов в раскраске нету. Ну, было бы странно, если бы в такой детской раскраске были бы еще и ответы сразу. Так совсем неинтересно. Так, здесь 7 цветов. Листаем дальше. Здесь явно вижу, что тигренок. Посмотрите, да? Здесь вот есть, ну, во-первых, цвета оранжевые. Там один оранжевый, второй оранжевый. Все это понятно. И видно, что есть полосочки на спине, на голове, на шерсти. В общем, полосатая, значит, тигренок.
Очень много фона, опять же, цифра 2, здесь голубой фон. Хорошо, что я купила новый голубой маркер. Он самым первым заканчивается. Очень много всегда фонов с небом связанных и с травой. Вот зеленый и голубой заканчиваются самые быстрые. Линии очень удобные, широкие, не будут заскакивать за края. Все это, даже если маркером раскрашиваешь, некоторые бывает, что расплываются. Я хочу, кстати, оставить небольшой отзыв вот на фломастеры. Я сейчас в другой раскраске раскрашиваю фломастерами. Вот этими из Фикс Прайса. Фломастеры кисти. Они очень дешевенькие, 59 рублей. Но как же они мне понравились. Очень понравились. Кто не пробовал, попробуйте. Очень тонкие линии. Я раскрашиваю в раскраске, где очень тонкие детальки бывают, что уголочки нужно прокрасить. А здесь, конечно, удобно. Посмотрите. Красивые цвета. Да, их всего 8. Но, предположим, основные очень удобно. Посмотрите. Кисть какая тоненькая. Я вот раскрасила уже много. 2 иллюстрации ими. Ну, не только ими. Приходится, конечно, к этим 8 цветам добавлять еще и другие маркеры и фломастеры. Но ими в том числе. Не размахрились. Краска не закончилась. Они очень сильно напитаны. И мне нравится, как вообще. Да, они очень хорошо закрашивают. И практически для таких фломастеров, таких дешевых, за 59 рублей, почти не полосят. Поэтому присмотритесь, кто еще сомневался или не купил, или задумывается, покупать или нет. Я, пожалуй, куплю себе еще 1, а то и 2 набора. Основные цвета заканчиваются у фломастеров и у маркеров очень быстро, поэтому они будут приходить мне на выручку. А в раскрасках, где вот такие вот широкие линии, то это вообще без проблем. Ими можно очень удобно раскрашивать. Листаем дальше. По-моему, это лев. Судя по гриве. Может быть, нет. Ну, кажется, да. О, смотрите, какой милый пандочка на веточке. Прилег отдохнуть. Будем с вами все раскрашивать. Будет это все ярко и красиво в итоге. Все уже мне многие написали вчера. Раскрашивай поскорее, нам хочется увидеть, как это получится. У многих мальчишки увлекаются динозаврами, и я думаю, что вы купите себе такую из вчерашнего ролика раскраску. Ну, а эти милые животные, они, в принципе, и мальчикам, и девочкам подходят. Так, смотрите, у нас следующее это слон, и это раскраска по точкам, по цветным. То есть здесь не нужно, тут уже точки указаны. Но я люблю, кстати, больше цифры. Иногда вглядываешься, сидишь в эти точки. Я прямо иногда сомневаюсь, там коричневый или темно-зеленый, или черный, или серый. Бывают очень схожие оттенки, как вот здесь вот, кстати, да, смотрите. Черный, коричневый, светло-коричневый и темно-коричневый. 3 цвета, которые, в принципе, можно перепутать. Ну, я думаю, мы справимся. Так, логику включим. Здесь изображения не слишком сложные. Не слишком тут какие-то изысканные у нас раскраски. Поэтому разберемся. О, это то, что мне больше понравится. Хотя мне нравятся любые раскраски. Посмотрите, это по пикселям. Здесь цифры, здесь все понятно. Здесь не о чем думать. Сидишь, расслабляешься, отдыхаешь вечерочком, если есть свободное время, и получаешь удовольствие. Посмотрите, как красиво. Я, наверное, любую другую раскраску, вот ту или эту, начну с пиксельной картинки. И еще одни пиксели. Здесь 9 цветов. Ну, конечно, в таких вот не раскрашенных еще непонятно, кто здесь зашифрован. Здесь будет как в Тетрисе изображение такое. Здесь немножко есть беленького, а в основном не видно, что это такое. Листаем дальше. У нас лисенок красивый, по точкам. Будем раскрашивать. 9 цветов. А здесь похоже на гепарда. И цветной красивый фон. Будет шикарный результат. И, кстати, это предпоследнее, а вот и последнее изображение в этой раскраске. Красивый индийский слон на красивом ярком фоне. Цветов много, больше всего в этой раскраске. В этих раскрасках вы уже поняли. Каждое последующее изображение сложнее предыдущего. Ну вот и все. Мы с вами полистали еще одну красивую, очень яркую раскраску,
который мы будем с вами раскрашивать с большим удовольствием. Спасибо большое за ваше внимание, за ваши отзывы, за ваши подписки. У меня появилось за последние дни много новых друзей. Я всем очень благодарна. Всем пока-пока. До встречи в новых видео. Спасибо, что смотрите и подписываетесь на мой канал. Всем пока.